Ват? Баклажаном с косой? Ага. Привет. Виктор Реактор сегодня на экране. И я не знаю, может быть, еще никто ни разу не догадался до такого контента, но наверняка такие. Ну, только один вопрос. Зачем реагировать на свое видео? Ладно. Тут же были. Я буду сегодня делать реакцию на свое же видео, которое я снял 3 года назад, даже больше. Игра Митоза. Я специально перебрал. Митоза. В этот угол, чтобы не мешать себе тому 3-летней давности смотреть и играть. А сейчас я буду... Понимаю. Понимаю. просто сидеть и ржать. Игра просто угарно ржачная. Кто не видел, обязательно нужно посмотреть либо это видео, либо оригинал. Там 50 оттенков штекеров, тоже прикольная тема, кстати. Вот тут у меня тоже ржачная тема. Это, кстати, 50 оттенков штекеров, игра от создателей группы игры про дырку. Как-то так. Давайте начинать. Ну, давай начинать. А что уже делать? Ну, я буду хохотать просто, сразу предупреждаю. Это все знают. Давай, в полный экран. Удариваемся и поехали. Фух, полчаса угара. Вымя на своих сосках пришло на салонное яйцо, которое было погружено в половину. Ну, логично. Ват? Баклажаном с косой? Ага. Привет, ребятки. С вами Виктор и Митоза. Логично. Так называется эта игрушка. Это древняя довольно-таки Ладно. игрушка. Вышла в Хорошо. каких-то там лохматых, то ли 15-х, Пока-пока. годах. Она еще там на сайтах, на